thank you Холокостом без перебільшення називають геноцид ромського населення під час Великої Вітчизняної війни. Теми ця багато років замовчувалася і лише в останні десятиріччя привернула увагу науковців. Але даються такі дослідження зовсім непросто. Геноцид ромів, циган це совершенно неслідувана проблема. І, к сожалению, судьба цих людей, трагічна судьба, казається забитою во многом на сьогоднішній день. Однією з причин, чому тему геноциду в ромі вивчається так повільно, невелика кількість архів. исторических материалов. матеріалів кожен такий документ, як наукове відкриття. Ну, якщо говорити об исторических источниках, то поэтому наша наші діяльності заключаються в більш інтенсивному, таком серйозному настойчивому поиске архівних источников, документальних свидетельств, бумаг на эту тему да, історичних, розпочинаючи фундаментальне дослідження геноциду ромів, український центр історії холокосту направив запити до регіональних управлінь Служби безпеки України в архівно-довідковому читальному залі Житомирського управління СБУ. Взялися допомогти науковцям. Я дуже благодарен Управлению службы безопасности Украины по Житомирской области и архиву соответствующему за то, что у нас есть возможность действительно ознакомиться с этими бесценными источниками. По теме геноцида цыган, повторюсь, источники на вес золота, их очень мало. Исторические доказы геноциду собираются по крупицах. В Чене шукают их в архивно следующих справах людей, которые під час войны пішли на співпрацю с оккупантами. В некоторых делах попадаются, опять же, повторюсь, к сожалению, их очень мало, но тем не менее попадаются такие дела и такие сюжеты относительно участия служащих местной вспомогательной полиции, служащих местных органов управления, местных муниципалитетов, районных управ, сельских управ, в различных мероприятиях относительно цыган, да, относительно ромов. Не обязательно именно непосредственно в расстрелах, но это могло быть конвоирование, это могло быть охрана места казни, это могло быть статистический учет цыган, например, да, различные другие мероприятия такого административного характера. В рамках программы выучения геноциду ромов здесь экспедиции для запису спогадов свидетельств этих событий. В этом процессе активно молодь. Поскольку наш центр уже довольно давно занимается педагогической деятельностью, у нас есть большая ну, сеть, скажем так, наших друзей, преподавателей, учителей истории в самых разных областях Украины, районах, в том числе даже в удаленных, населенных пунктах которые, будучи заинтересованными в участии в этом проекте, у себя там, куда бы мы сами никогда не добрались, ищут очевидцев, причем не обязательно самих ромов, переживших геноцид, но и их свидетелей, и того, как это происходило, русских, украинцев, да, этнических соседей. Новые факты заполняют белые плямы истории, а результаты таких исследований не стоят только над банем академической науки. Это документ о преследованиях одними людьми других людей. Да? И учитель, работая с этим документом вместе с детьми в классной аудитории, может показать им этот документ, прокомментировать его и вместе с детьми сделать вывод о том, почему это произошло, как сделать так, чтобы этого больше не повторилось. Близко сотни разів науковцы, дослідники истории, просто громадяни, которые шукают и відновлюють историю своих родин протягом року, звернулись до перших джерел, які зберігаються в архіві управління служби безпеки Житомирської області і недавно відкриті для вивчення.